Много мирных жителей погибают, Практически каждый день. А тебе как? А да. тебе как? А тебе как? Да, как? да нормально, да. что? А, понял. Эй, голодный, блядь. Я рот ебал всех. Вот видишь. Вот, слышал, что тебе Вот, видите, че... Давай, вот чем вы можете только похвастаться. Здравствуйте. Здравствуйте. Это что такое? Вот я что-то не понял. Холодно. Отопление отключили, да? Да, да, да. Все отключилось, все нормально. Мы... Ага. Вы как бы зашипровали, да? Ну, что как вы так, вы так в Российской Федерации вы зашифровались? Вот это укута вот это отопление отключение. То включите вот этот, как его, конденсионер. Mm. Что? Хорошо, Хорошо потом, потом включи. Потом включи. Хорошо. Так откуда будет? А, Украина. О, Украина. Вот я хочу спросить, вот почему, когда ты смотришь на русского, русского ты видишь сразу, сразу врет, только рот откроет и сразу врет. Вот почему у вас такой народ? Ну, потому что это Одесса. Да. Так вы с Одессы, да? Да, Одесса. А живете в квартире или в домовине? Квартире. Почему домовину себе не купить? Кого? Домовину не приберете. Нет, а в Одессе, говорят, на русском. Домовину, что за домовину. Квартира, в Одессе, нет, нет. Но все-таки все в домовине все-таки лучше. В Одессе квартира бывает. Не, ну я. Домовина, домовина. Я, домовина бы, просторная, купили себе тихо, никто не мешает. Чистый воздух. Нет, вопрос не в квартира есть, квартира есть. Ну, квартира вот это, это, Сейчас говорят, не модно в квартире жить, лучше в домовине. Ну, понятно. Что Нет, ну, вот квартира... квартира, есть. Так что понятно вам насчет домовины? Как домовина в Одессе квартиры есть? Ага. Ахмир, точку маете? Квартиры мы... моем а в Одессе я, на русском говорят, разговаривают. А я спрашиваю, а хвирточку маете? В Одессе, в Одессе. Ну я ж понял, что в Одессе, я спрашиваю, а хвирточку маете, да? А мы тоже да. маем, да. Тоже маете, да. Да. Понял. Кто еще имеешь? Нахрен не Что, мы имею? Нахрен не Машини не маєш, да? Маю, маю. Три машины. Яку маю? Три машины. Яку маю. Три. три машины. Які маєш машини? Хороша. Я маешь машины? Хорошая. Яку? Три. Шо три? Три маю машин. А, три. Да. А ты что маешь? Я не маю. Я быка. Я быка маю. Ну а ничего. А ты не хочеш? А? Бека не хочеш? Кого? БК. Бека. Ну. Бека, бека. No. бека. бека. Не. Не. не маю, не хочу. А козу? Не, не маю, не, не хочу. А что ти не хочеш ні козы, ні БК? А, не, не, матю, не, не матюкайся, конь ты пляшевый, шаг ты потный, житель Москвы, Москва, Москва, врун ты есть, вот видишь какой ты врун по полной программе, ты даже не знаешь украинскую мову, а ты сидишь и тут начинаешь мне тут рассказывать и коске. <связывая> а вот, вот, видишь, тобі все на член, а ты же говоришь про мужские члены, ты же языком, а когда ты говоришь, ты их облизываешь, смаком, видишь, как Фу, гадость Давай, не нервуйся, не, не суси. А то ты все берешь в рот и сосешь, до себя тянешь. Не треба тянуть. Давай. Привет. Привет. Как дела? Да вот так да, вы знаете, вот так, как вот в Украине. У нас военные у положения. У вас военное, да. да. И у нас военное. Да. А что у вас объявлено? А что у вас объявлено? У вас разве объявлено военное положение? А? У вас разве объявлено военное положение? У нас это где? А вы откуда? А вы откуда? Слуганская. Слуганск, да? Слуганск. Да. Да. А Ответь откуда? Да. А я с Иваном Пранковским. Вот. А я с Иваном Пранковским. Вот. О, земляк почти. Да, почти рядом, через два забора. Да, почти рядом, через два забора. Не-не-не, я сам... Мне в Чернотях. В черных, да? Чернивцы, вашкивцы. Да? Вашкивцы, вашкивцы. Да, да, чернивцы, вашкивцы. Я такие. А, чині, фу, рашки, да. Ну і що ти думаєш про обставини, які проходять між Україною і Росією? Росією. Матюкайся, можеш не матюкатися? Ти ж не кацав. О, ти ж не каца. Ні, можу, можу. Плохо, плохо, батя. У мене родственники всі там, не можу попасть туди. А, а чого ти не можеш попасти, а, а ти не можеш а могу. А як я можу попасть? Ну от я ж собі питаюся, ну от чому яка причина, що ти не можеш попасти? Можешь попасти? Так а як я туди в'їду? Я ж розумію, що ти не можеш. Я тебе запитався, яка причина, що ти не можеш попасти на територію України до своїх родичів? До своїх родичів? Ага. Показати покажи. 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 Давайте в тюрмі сижу. Ага. А що ти ага. туди пішов? Че ты туда попал? Че ты туда попал? Да попал, вот так бывает, попал. А с Луганской, да? А с Луганской, да? Угу. что, не мог переехать? Что, не мог переехать? В Украину. Да, батя, уже четвертый, четвертый, год уже сижу. Какой, куда, когда я успел бы переехать? А, ну ты ж попал за Россию. Блядь, ты... Я даже, честно говоря, я не могу сказать, за кого, ну попал. Сижу, блин, попал. А? Ну ты ж Ну ты должен гордиться, ты, ты, гордить? ты, ты все-таки в русской тюрьме сидишь. Ой, батя, давай о политике не Не знаешь, я просто, блин, честно хочу до родственников съездить, там, блин, так красиво, блин. Ну ты, ты, наверное, ты, ты не съездишь, потому что ты говоришь, что Крым это Россия. Россия. Да я вообще ничего не говорю, это а ты говоришь. А ну я так думаю, что ты сейчас скажешь. Да, да что там честно? я скажу, я Украинец, батя, ну, блин, я, ты что. Ага. Ага. Тебе неудобно говорить, да, я так понял. Так да что мне неудобно. Мне говорят, что, что, что Крым наш, что Крым украинский или что? Ну, no. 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 no, Я политике. Я, я политике не хочу говорить, батя. А политика тебе говорит. Ты мог бы записаться в Я Мог бы записаться в что, что записать? А ну записаться. Но записаться... В бригаду Вагнер. Так, зачем оно мне надо? Ну ты что тут не идешь воевать, дед. Ну ты, мы давай ну, ты, мы, мы... с тобой поговорим о чем? О чем? А ну, вот ты говоришь, что ты, а что ты не хочешь? Да, вот кто тебе сказал? «Да, я по-любому здесь в Украине, там помаят. Я уже старый. Старый? Ну, я старый. Ну ты тебе это еще. Ты тебе это еще. Ты еще как раз. Пятьдесят 54 года. О, потом, о боже мой! что в, ты мне на вы сейчас обращаешься. Обращаюсь. Ну, у, меня дети, у меня дети в Киеве сидят, и сын, и дочка в Киеве. А. Ну что а. Да. Все там. А я здесь сижу в тюрьме. Я же даже не знаю, что сказать. Я просто не знаю, либо ты за Россию, либо ты за Украину. Хотя, может, ты и сказать не сможешь. Так что ж не смогу? Я за мир. Я люблю Украину. Но ты понимаешь, я тебе скажу. Вот смотри. Я тебя опять могу вывести. Вот ты за мир, и я за мир. Видишь, мы на одной волне. А теперь хочу тебя спросить. Как ты поддерживаешь спецоперацию или нет? Или нет? Блин, спецоперацию. Ой, опять политика, да. Поддержив... Ну, мне не нравится, Поддержив... Поддерживаешь. Видишь? Поддерживаешь. Поддерживаешь. Не, нет, нет, не, не. давай вот такой. Вот. Тебе нравится твой президент? Мой нравится. Мой нравится. Ну, чего? А? Будешь... А? а ну сейчас, батя, секундочку повеси сейчас. Оба-на, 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 оба туда им. Слышь, причал выставьте. Давай. А, да, батя, я здесь. Ну вот смотри. Ну вот смотри. Между тобой, ну, есть большая разница, смотри. Я... Президент наш пришел как бы к должности. Если ему не понравится, мы его переберем. Мы его переберем. А даже если он станет другой срок, на третий он же не пойдет. Нету закона. А у тебя в Российской Федерации как дошелся до власти, так пока не умрет, то ты будет. Это лучше, он как бы хочет совершить, как Кинчин и, и его семья. А ты знаешь, вот я сейчас а я, тебя вот... спрошу, а где лучше живут, у Северной или в Южной Корее? Не знаю, я там... Не знаю, а как ты думаешь? Не знаешь. А ты, ты поинтересуйся. Ты, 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 Тебе а, ты, ты. А? Ты уже 64 год. Ты же не пацан. Пацан. Ну, конечно. И ты, может, а ты, а скажи, ты можешь... Батя, ты, ты скажи, батя, я тебя перебью, извиняюсь, а ты с какого района, Ивана Франковского? Да, я возле тебя да, Я возле Чернобыля. И, и, да, и возле вашки. Вашпит. вашки, все ты? Да, рядом. Да, рядом. Через пруд. А, ну... а, тут. Там же ж рынок этот еще, сейчас скажу, как же он называется. Да, ну он, а, я ну, сейчас он... не знаю, он работает или нет. Или нет. По субботам, воскресеньям. Да, ну значит работает. Да, ну значит Ну я, я не помню. Я, я, я не помню. Я... я не был лет 10 там. 10, у меня сестра забыл там, где она живет, где-то там она учительница, преподаватель, буквально вот... Я сам с Корытного, Корытного, знаешь, знаю. знаю. Ну вот я... Тут... Но у меня с Корытного те работы. Те работы. А. Может, ты знаешь, Может... там... Вот не Вижница, а Виженка. Жен. Ну... Ну, это Вижница, Вижница. Ну, Вижница, я, Вижница, корын... вижница. За миссия, а -а -а, за... вижница. Ну, за Миссия, корытно. Так, так. Ну, корын... Так, так. Ну, вот я то ну, У так. меня там сирот ну, так, так. Понял. Понял. Ну, все родственники. Понятно. Понятно. Ну, что ты все-таки ну, думаешь, ты... Кто прав Россия, <плотно> чи Украина? Я хочу выйти из тюрьмы, батя. А сколько тебе? А тебе? Я там, знаю. Ще не знаю. То це, як так, ти 4 роки, тобі знаєш, тільки тобі дали, ну ти що. Нічого. Ну, Нічого не дали ще, батя. Нічого. ти все сиди. Ниче, ти все сидить. 4 роки, а що. 4 роки, а що. Що? не було. Шо? Яку статю тобі шають? Оружие. О, это мелочь. Это мелочь. Ну мелочь, а я сижу 4 года. Ну вот. так это 3 года 4... дают. вроде. Дают, вроде. Ну, а я уже 4 года. Ну, 4... 4... 4... ну, значит, 4... значит, 4... значит ты уже пришел киноваршию и что прячешься? Понимаешь? Понимаешь? Это такой мелочный дел. Айка статья? Айка статья? 222 -я. оружие, я же тебе говорю. Ну, не, кажут до пяти. Ну, не, кажут до 5. Что? Вы откуда? В Сибирь. Сибирь, я понял. А я Украина, Карпатская область, районный центр Петрункевич. Хочу вас спросить, как вы в Сибири, далеко. Что вы думаете о событии, которые... Вы... Что? вы далеко. Ладненько, это важно. Ну, это же не имеет значения, кто. Ну, я имею... Да, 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 да. да. Так все-таки, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Бардак. Бардак. Кто виноват в этом бардаке? Политика Украины. Политика. В чем политика? Вот видите, это же хорошо. В чем политика Украины виновата? не работает для создания своего, своей страны. Своего да, в чем, в чем не работает? Ну, вы как бы со стороны. Ну, она не заботится о своих гражданах откуда вы не знаете? Понимаю, как... Откуда вы знаете, если вы в Сибири живете? Ну, понимаешь, хоть в Сибири, хоть в этом, блять, в Турции, хоть где, Нужно любые договоры соблюдать. Какие договоры Украина не соблюдала? Будапештский меморандум. А, Будапештский меморандум. Скажите, а что в Будапештском меморандуме не соблюдала? Она должна быть нейтральной. Это вам Скобеева сказала, да? Это меморандум сказал. Нет, а где можно почитать? В открытом доступе, пожалуйста. А нету там такого. А что Россия должна сделать? Ну уж понимаете, смотрите, чисто на логике возьмем. Чисто логически. Какая логика? А, нет, ну, подожди, ну, ну, подожди, ну, подожди, ну подожди, чисто логически. А какая логика? Но я же какая смотрю, что, что... но я же уже вижу, когда вы сказали, что в Украине там меморандумы, что должна быть... Что она? Нейтральная, Нейтральная. да? этого нету, и я уже с этого я, вижу, я, я с этого вижу, что вы это не читали, это пас. Вот, ну, ну подождите, ну ну ну, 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 ну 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 зачем вроде сейчас вам прочитаю полностью всю статью, ну ну вы если не читали, зачем вы доказываете? а я вас я же тоже не такой начитанный не, по, не на политика, я могу чисто логически вам рассказать. смотрите вы, вы смотрите, суверенитет как Украина, так Россия, два самостоятельных государства. Потом собираются каким-то образом и делают Будапештский меморандум, где Украина отказывается от ядерного оружия, отказывается в пользу Российской Федерации. Кроме этого, за этим столом, что самое главное, за этим столом еще собираются американцы, французы и Великобритания. Они еще собираются. Смотрим. Вот эти страны. И они как бы соглашают и подписывают вот это меморандум отдачи ядерного оружия. Что получается? Но нет, но ну что получают? Подождите, нет. ну подождите, ну я еще... И я как... Нет. Ну уж то есть, Ну они как бы свидетели. Тоже подписи ставят. А там написано, что если кто-то, кто-то с каких-то государств нападет на Украину, и значит вот эти государства, в частности Российская Федерация, торжественно клялись в случае большого шухера над Украиной, они будут защищать. И они не допустят, чтобы на Украину кто-то напал насчет этого, чтобы Украина отдала ядерное оружие. А теперь мы смотрим. Так с какой причины, если суверенное государство, как Россия, а суверенность, это получается, что Украина может делать, что хотеть, как и Российская Федерация, вести себе экономику, Украина ведет себе экономику. Даже такой маленький пример, когда стреляли по Госдуме, приветственной по Госдуме, Украина не вмешивалась в Российскую Федерацию. Войска не вводила в Москву, потому что это, это дела государства, внутри государства. И это получается, что никакое отношение, как Украина будет жить, или как она будет плохо жить, хорошо жить, это не касается Российской Федерации. Это раз. Ну, когда до Путина, и когда подписали все мирные договоренности в 97 году, границы, все-все, при Путине утвердили. И первый конфликт был, это когда в 2003 году Путин напал остров Тузла. Это ты запамятовал. Потом как-то не получилось у него перевыборы туда-сюда, Медведев, ну тут же медведи, вы не теряете, вы нападаете на Грузию. А потом в 2014 году, после этого, когда Путин, а ну, ты не смеешься, видишь какой ты, ты, ты как-то не читал Бутапешский меморандум, так ты не в курсе дел, а ты сидишь, что самое главное, ты сидишь, себя победителем ты чувствуешь, что ты победитель, ты не победитель, ты просто-напросто, извини, дурак, который ты не разбираешься, ты такой же самый победитель, как жители Германии, начиная с 1933 по 1945 пятый год. Даже они бы, они верили фюреру даже до 9 мая. Вот и помашешь. А ты стал самым настоящим нацистом. А в мире нацистов не любят. И, кстати, Все вот... Сказал. Ну, что тебе? Тебе что, разве дошло? Тебе ж не дойдет. Вот ну, ты же сейчас убежишь. Да я не... Рассказывай, это... будешь перебивать. Я ж не буду, я не ж, убиваешь, ж давай, да, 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 давай, расскажи. Давай, между, вот Будапештский меморандум был. Будапештский меморандум. Областью, ну ну, слушай. Да. То есть Россия забирает ядерное оружие, Украина соглашается на какие-то условия. Да, правильно. Ты читал Будапештский меморандум? Да подожди, или нет? Подожди, подожди. На каких-то условиях забирается ядерное оружие? То есть Украина соглашается забрать у них оружие при условии? Что она будет нейтральна. Будапештский меморандум. В стопках на, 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 на это. за ним нужно постоянно видеть наблюдение. Коррозия металла, ради, радиация, срок годности урана и так далее. Это все у каждой страны разное. Для того, чтобы мощности ставить, например, покупать это оружие США, нужно их деньги вкладывать, чтобы такие можно строить, чтобы уничтожить это оружие. В США это страсть, деньги ставить, собирается, у них же обладают. В Украине то же самое. Есть такие мощности только у России. Поэтому США сам согласились отдать это оружие от России. Понимаешь? А Украина должна быть по этому мирам быть нейтральной. То же самое по Грузии, я тебе скажу. Кто начал обстреливать цеха? Я город, слушаю, я город, слушаю. Город как называется? Цехао, да, по-моему? Когда китайская началась, это... Ладно, слушай, ты, ты мне меня... уже начинаешь надоедать. Давай я тебе прочитаю. Да, да, все, понял, все, давай, все, иди. Все, все. подожди, вы подожди, вы подожди. Подожди, не... Нет, нет, я тебе прочитаю меморандум. Я тебе читаю... Ты меня перебил, ты меня перебил. Ты меня перебил. Я тебя слушал до конца. Ты меня перебил. Я могу дальше рассказывать? Давай рассказывай. Но начнем, да, по Чечню. Чьи добровольцы были там на стороне Хатава воевали? Откуда там украинцы взялись? Чье оружие было на стороне Грузии? Кто продавал Грузии это оружие? Украина. Что дальше? Что мы? Орали тогда, что украинская армия воюет на стороне Хатава и Грузии. Все? Все? Вон, вон признали, вон признали. Все? При... В ООН, ВООН признали, ВООН признали, все? Что ты... Да, Российская да, да, да. Все? Вот ты где? все? Контрессор. Все? Я тебе читаю меморандум. Я тебе читаю меморандум. Итак, меморандум, я объясняю, который, я тебе, я, тебе, меморандум читаю. Итак, меморандум, э, э, дата подписания 05.12.94. Да, э, э Украина. Есть, да, да, слушай дальше. Говорю, ты сказал, что Украина обязалась быть нейтральной. Я читаю меморандум. Украина, Российская Федерация, ты Соединенные Штаты, я Королевство. Я тебе звук ты... выключу, ты послушай. А сначала ты прочитай меморандум и такую ерунду не неси. Украина, Российская Федерация, Соединенные Королевства, Великой Британии, Северной Ирландия. Вот так тут.